Я коренной казанец, я очень люблю свой город. Очень-очень люблю. Очень люблю ходить по нему. И всегда радуюсь, когда вижу какую-то там новую, так сказать, автомобильную развязку, новые здания, новый небоскреб. Ну, это немножко, конечно, огорчает, что чего-то старого не нахожу. Но вот сейчас мы с вами отправимся в Казань 50-х годов на трамвае. Поедем на трамвае? Поехали. Фрезеровщица, на плечах платочек, смену отработала, села на трамвае. Где-то в центре на кольце ждет ее дружочек, а сердечко тук-тук-тук, счастье через край. Девушка обычная, но золотой характер, без отца, без матери, ой, как перст одна, а душа открыта. Вы с ней не лукавьте, не доводите дело до греха. Улица центральная, два кинотеатра, Татарстан и Родина, теплый вечерок. Два билета взял в кино, паренек рабочий, стал свою подружку ждать, закурил дымок. Принял он решение завтра, воскресенье, сделать предложение в парке городском. Ничего, все сложится, все сладится, все сможется. Руки есть рабочие, значит, проживем. Времена советские, ни нищих, ни богатых, и людьми не правит золотой телец. Моя мама ехала в центр на трамвае, ой, и ждал ее у родины мой будущий отец. Моя мама ехала в центр на трамвае, и ждал ее у родины мой будущий отец.